привет, друзья! Как у вас лето проходит? Вот смотрите, вот такая вот классная штука. Не знаю, поможет, не поможет. Это я заказывал себе. Я уже знаю, что это. Эта штука от храпа. Вставляется в нос. И типа ты не храпишь. Но рецензию на эту штуку я, наверное, сделаю чуть-чуть позже. Надеюсь, поможет. Потому что в последнее время участилось то, что я храплю. Ссылочка на это, на все добро в описании. Приходит за месяц. Не отслеживалось. В общем, такие вот дела, народ. Ссылочка будет в описании. Ну и плюс я в описании к видео напишу вообще, помогает, не помогает. В общем, всем пока.